бездне звезды трещут, лучами нежными трепещут. Булинка спит, не шелохнется, далеко до восхода солнца. В природе царствует покой. Тишь, все застыло в ожидании, в хлеву ночном свет Тот, кто пророком был обещан Который Господом завещан Кто ожидает столько лет людьми Потомками Адама Кому в земле обетованной Под кровом места не нашлось Младенцу горный мир не Мария, робко перенадежная любимая до слез. Да их лапзание за лабзанием, Вдруг ангел Божий с ликованием Явился пастухам в полях, Вещая, Вифлеем, пойдите, Родился ныне вам Спаситель, Христос Господь лежит в яслях. Послушались, идут, находят, Приблизились, стучат, заходят в обитель струнную, А в ней, в лучах мерцающей лампады, Мария и Иосиф рядом. А в ясня спит царь всех царей, Младенцу Бурию. Уже назначен крест поковский и гевсиманский сад. Хотя сейчас в покое безнадежном уснул. Облазка с взглядом Благословенное, дитя. Аминь. Аминь.